У нас буде розпаковка хлопчачого бокса або дівчачого. Напишіть, не перематуйте, як думаєте. Зараз буде швидко. Все пояснюємо. Опа. Хоп! Застаємо сразу це вот тут. Этот... Дівчинко чи хлопчик. Опа. Якщо дівчинка плюс дитина, хлопчик чи дівчинка? Якщо хлопчик, то плюс подарок какой-то невідомий. Ну, зараз будемо дивитися, що нам попадеться. Так, одежда у нас така, от. Ось бачите, яка одежда на ета. Так, і як думаєте, хто це буде? Открываем, на счет три. Раз, два, три. Во, у нас хлопчик. Хлопчик. Ой, кстати, антистресс я сделала. такие это Котика Ме -ме. заполнено. Вот и И вот тут такая пороженечка. лепила все. Ой, такие у меня хлопчик хлопать. Ой, кстати, подарил он уже. Надо оставить. Даже аж подарил он уже обещал. Так что хлопать. Сейчас мы и... И сделаем. Так. Достанем, что это. Походу тоже на скотче. На липучке. Ой, раз, два, три. И это букетик. Наверное, чтобы э, девчач... девочке подарить. Опа. <сíки> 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 так, чтобы Вин пришел до девочки на заустричь, надо одеться ему. Да как же ж так? Может быть... Одежду я там, я, наверное, считала, ну ладно. Так, а шартики подходят. Так его началось спадать. А, тут липучка отклеилась. Неудивительно, удивительно, что отклеилась бы маленького она даже. Опа, хоп. Есть и ботиночки. Ботиночек. Один. Ботиночек на одну ногу. Попал. Значит, так всякие маленькие размеры. Я, наверное, сделаю, что хочешь. Даже вот такой размер. Наверное, что могу сделать. Ну, не знаю. Равки ⁇ это моя жизнь. Поэтому я и завела цей канал. Бо делать мне ничего. Вот для чего я и завожу всякие эти штуки и букетик, ой око, хоп, да, тинс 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 и по и пошел, Ось подниму ему, тинс и пошел пошел ходить, да, yeah. вот это такие вот хлопчиков, я целый сын. Якщо дивиться якась дівчинка, він дарує вам квіточка, я її вам подарую. Так. Кстати, якщо це дивиться, дівчинка або хлопчик, який натовкнув або натовкнула на свою думку мене. то, думаю, что я забыла про девчачий там бокс, бо... ну, да, девчачий только остался. Не думаю, что я забыла, я его просто зарабатываю Дело в том, что... Шо... А я успела таки сделать, пока что хлопчачий. Потому... Э, я вам скажу всем пока. Всем пока. И всем пока. Пока всем. А я вам скажу отдельно. Пока. Всем пока. И не забывайте ставить лайки, подписываться. И писать комментарии. И нажать на колокольчик, чтобы вам проходило уведомление, что я выпустила новый ролик. І напоминаю, що завтра вийде відео про дівчачий бокс. Тому э, підписуйтесь, щоб побачити цей бокс. І всім пока!